осталось порой и лен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан одним, мы в груди храним. Пришла война в наш край внезапно. В тот день ее никто не ждал. Бомбили немцы беспощадно, и Мурманск в шквал огня попал. И Мурманск нужен был, как воздух, ведь он ресурсами богат. Построят здесь они дорогу, пойдет она на Ленинград. Бомбили немцы город с неба, а их стрелки к заставе шли. Хотели фрицы в 41-м нахрапом взять все рубежи. Бои здесь шли за каждый холмик, за каждый сантиметр земли. Сражался насмерть каждый воин, ведь не было назад пути. Но город жил, стоял, сражался и дальше немца не пускал. В огне горел, но не сдавался, и духом только он крепчал. Война шла в воздухе и в море, в порту и заводских цехах, на поле брани, в чистом поле и заболоченных местах. И город выстоял, не сдался, хотя сгорел почти дотла. Ты до последнего сражался, твой подвиг помним мы всегда. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.